Друзья, приветствую на канале. Сегодня готовлю очень вкусный и нежный кето-чизкейк «Птичье молоко». По вкусу чизкейк напоминает классический торт «Птичье молоко». Только в данном случае чизкейк подходит для всех, кто придерживается низкоуглеводного питания, либо соблюдает кето. Кето-чизкейк «Птичье молоко» готовится из простых продуктов. Желатин заливаю водой и перемешиваю. Желатин для суфле оставляю набухать при комнатной температуре. Те же самые манипуляции проделаю для желатина для глазури. Подсластитель заранее пробиваю в блендере. В яйца добавляю пробитый подсластитель и соль. Вымешиваю на высоких оборотах миксера. Добавляю растопленное сливочное масло, кокосовую муку и разрыхлитель. Недолго перемешиваю миксером. Противень для выпекания смачиваю водой. Сверху выкладываю пекарскую бумагу и фиксирую пекарскую бумагу на противне. Выкладываю все кокосовое тесто и распределяю тесто по противню. Противень с тестом убираю в заранее разогретую до 180 градусов духовку на 10 минут. Готовность выпечки проверяйте по внешнему виду. Кокосовую кожу выпекся оставляю на решетке. 2 приема пробиваю кокосовый бисквит в блендере. В песочную крошку добавляю растопленное сливочное масло и перемешиваю. Песочную крошку выкладываю в разъемную форму. Распределяю крошку по форме. Утрамбовываю песочную крошку к дну формы. Форму убираю в морозильную камеру. Для суфле в творожный сыр добавляю ванильный экстракт и вымешиваю миксером. Сливки нужно разогреть до горяча. Я буду разогревать в микроволновой печи. Вы можете подогреть просто на плите. Если разогревать в микроволновой печи, обязательно закройте, чтобы сливки случайно не взорвались. В горячие сливки добавляю подсластитель и перемешиваю, чтобы подсластитель полностью растворился в сливках. В творожный сыр добавляю теплые сливки и перемешиваю миксером. Невмешанные остатки снимаю со стен чаши силиконовой лопаткой. Перемешиваю миксером. В творожное суфле добавляю растопленный горячий желатин и перемешиваю миксером. Вливаю все суфле в форму на остывший корж. Форму с чизкейком убираю в холодильник. Для глазури сливки также растапливаю в микроволновой печи. Вы можете растопить на плите. В горячие сливки добавляю подсластитель и перемешиваю. Шоколад можно растопить как на плите, так и в микроволновой печи. Добавляю расплавленный шоколад и перемешиваю. Добавляю набухший желатин и перемешиваю, чтобы желатин полностью разошелся в глазури. Мой чизкейк простоял в холодильнике ровно 2 часа. Он застыл и стабилизировался. Сверху вливаю шоколадную глазурь, распределяю глазурь осторожно по поверхности чизкейка, убираю форму с чизкейком в холодильник еще примерно на 1 час. Друзья, кето-чизкейк «Птичье молоко» получается очень вкусный. Понравится всем, кто находится на низкоуглеводном питании, либо кто придерживается кето. Обязательно приготовьте, я уверен, что кето-чизкейк «Птичье молоко» вам понравится.